на блокпосту при въезде в город Славянск. Около 19 часов мое подразделение, вернее, мое подразделение согласно распоряжению штаба АТО, находилось на блокпосту возле Славянска. Это распоряжение о проведении контрдиверсионных мероприятий в зоне проведения антитеррористической операции в Донецкой и Луганской области. По этому распоряжению подразделение находилось на усилении блокпоста с целью недопущения провоза в зону антитеррористической операции оружия, боеприпасов, проверка людей на выявление диверсантов, потому что была информация, что прорвалась диверсионная группа, и контроль за, за общественным порядком. Около 19 часов подъехала колонна, сопровождаемая народным депутатом из 13 машин. Начальник полиции города Славянска пошел общаться э, с народным депутатом с одним единственным законным требованием – выполнить прохождение колонны данных лиц, которые с ним прибыла, согласно, согласно инструкции, приписанной э, штабом антитеррористической операции, закона Украины о, поли, о национальной полиции, инструкции Министерства внутренних дел, а также статьи 15 эти, а также статьи 15 про, а, ди, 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 по борьбе с терроризмом, да, закон о борьбе с о борьбе с терроризмом объяснил людям, что всего лишь нужно предъявить документы к осмотру и Предъявить транспортные, засобы, транспортные средства, на которые они прибыли, к внешнему осмотру. На что вышел на Поросюк, народный депутат, с матом, с оскорблениями, в сторону полицейских, сразу же мрази, чмошники, сепаратисты, попытался самостоятельно там, прорываться через кордон. Товарищи народные депутаты. Я являюсь добровольцем с 2014 -го года, с июня, если быть, быть точным. До, до этого давал присягу народу на верность народу Украины на защиту его, его граждан и целостности суверенитета нашей страны. С 1994 года служил в спецназе Министерства внутренних дел, потом в спецназе СБУ в Альфе. Ушел на пенсию после начала боевых действий, пошел добровольцем в, Киев, в батальон «Киев-1». Переехал сюда с семьей. На, на самом деле, про свои боевые подвиги, если они такие и есть, и буду рассказывать, надеюсь, внукам. Но принимал участие в боевых действиях в 2014-2015 году Маренко-Красногоровка. Был ранен в ногу, в 2015 году перенес сложнейшую операцию, здесь, в Киеве, у нас восстанавливали. И вот ситуация дальше развивалась следующим образом. Через мегафон мои сотрудники... Подразделения перегородили дорогу с целью, чтобы все-таки автотранспорт и люди, находящиеся в них, исполнили законные требования и прошли как все, все люди, включая вас. Я, я, я встречал многих вас на блокпостах, которые с водителями и сопровождающими людьми прибывают в зону АТО, предъявляют свой, свой мандат. Остальные предъявляют удостоверение, багажник открывает водитель, естественно, и проезжают с миром дальше, куда он там. Вот э, с этой целью, чтобы не допустить провоза оружия, выполнить э, требования штаба антитеррористической операции. Переродили дорогу, я стоял, разговаривал по телефону спиной, э, услышал, э, что Парасюк за, за, сказал через мегафон всем по машинам движения. И здесь же я ощутил этот, этот, этот удар э, по, ну, по ногам, бамперам. В пылу, я это не помню, кто это сделал, сказал, что, что ты развернулся. Естественно, оружие и все остальное развернулся при мне было. И сказал, что ты делаешь, выскочил поросюк, Было темно на самом деле в кепке. Набросился с кулаками. Не буду там приукрашать при, при не попал он в меня. Я говорю, что ты такой, что ты делаешь? Он, я народный депутат, я ему попросил предъявить его свое, свой мандат. Побежал в машину, взял мандат, я говорю, вы проезжаете остальная колонна пройдет по инструкции. После этого набросился на остальных с кулаками сотрудников была линия, с целью спровоцировать драку. На провокацию не, на, на эту не, не поддались. Поняв, что не получается у нее ничего раскачать, мегафон побежал за мегафоном, дал команду всем выйти с машины, создал боевую такую группу из 40-45 человек и дал команду нецензурной бранью, не буду повторять, бейте их. После того, как они сблизились в притул, я увидел, что со стороны вот этой группы, вернее, сотрудники полиции, буду говорить правду, предупредили не подходи, передернули затворы. Не, не повлияло на это. Так как они при, в притул приблизились, огонь вести, даже предупредительные не имели возможности. Либо по ногам могли пострадать. И мы, и мы и нападавшие от рикошета, воздух не могли уже поднять. пистолеты. автоматы я дал команду в сторону и отодвинуть на 3 метра дал команду. После этого со стороны массово газовые баллончики были использованы в притул. Три сотрудника у меня, с моего подразделения, с сложнейшими, сейчас находятся в Славянске, сложнейшими ожогами глаз и лица. Дальше я увидел, что некоторые из нападавших начали за, схватили за оружие. Некоторые их, ну, держали из сотрудников полиции, на котором было это оружие. Один стаскивал. Слава Богу, то есть пытались завладеть. На самом деле причин для применения огнестрельного оружия, согласно 46 статье о национальной полиции, у нас было предостаточно. Просто если бы мы это сделали, я понимаю, что была бы беда большая. Своими действиями данный ваш коллега, народный избранник, мог привести к необратимым последствиям. Просто была бы беда в масштабах страны. После этого отбили, завязалась драка между нападавшими и сотрудниками полиции. В результате которой. Все-таки мы оттеснили их на 3 метра. И уже, еще раз я обратился к, к тем, кто нападал, нападал, что давайте выполним эти. И уже по одной машине, хотя бы визуально, мы пропускали, что в салонах ничего нет визуально. Про, начали пропускать, дал он команду, тем не менее, опять на прорыв, слева-справа пошли машины. Одного сотрудника моего сбил при этом, просюк, когда маневрировал. С травмой ноги тоже вчера выкачали жидкости из сустава, 15 пункций. В результате этих всех действий пострадало, по первым 5 моих человек, потом еще один обратился с ожогом тоже от глаз. 5 человек сотрудников полиции, 3 с ожогами глаз и лица, 3 с один с ногой и 3 с и два вернее с ушибами мягких ткани, то есть гематомы серьезные. Это гематомы нанес именно Поросюк, никто другой. Баллончиками он, он не брызгал, не будем э, врать. Это брызгали люди, другие люди. А гематомы моим сотрудникам, то есть он подходил. Мы беззащитные перед э, такой рода деятельностью. В одной руке мандат, второй рукой бьет и с ноги рукой бьет. То есть, я считаю, не заслужили. У меня все в подразделении, все, все участники АТО. Большинство воевало, все, почти все добровольцы, почти все. Потому что Беркут, который это батальон по, по, был по типу патрульной полиции Беркут, да, то есть ну, ни одного сотрудника Беркута в батальоне в роте сейчас не находится. Весь Беркут остался на той стороне.